Ну, давай начнем. Ну ладно, если хочешь посмеяться, сейчас единственная возможность. Управление природой и формой чакры очень важны для этого. Ах да, ты же не поймешь, если я буду рассказывать про то и другое одновременно. Сенсей очень извиняется. Как я уже говорил в больнице, целью твоих тренировок будет создание твоего собственного мощного ниндзюцу. Но начнем с управления формой. Агась! Сделай Разенган. Это и есть суть твоего Разенгана? Суть Разенгана? Значит, я уже умею управлять формой, да? Именно. Ладно, следующим шагом будет управление природой чакры. Эта техника использует управление и формой, и природой чакры одновременно. Смотри внимательно. Я соберу чакру в своей правой руке и меняю ее природу на электричество. Это и есть управление природой? Чтобы создать технику более мощную, чем твой обычный Разенган, тебе нужно управлять одновременно формой и природой. Значит, если я использую преобразование природы на Разенган, у меня будет новая техника. Твою мать! На самом деле, ты даже не знаешь, с какой стихией ты связан. Какой такой стихией? Всего существует 5 базовых типов стихий природы чакры. Они же формируют основу любого ниндзюцу. А, ясненько. Например, клан Учиха ориентирован на огонь. Для ветра — стихия ветра. Молния — стихия молнии. Значит, Саски управляет стихиями молнии и огня, да? Ты не знаешь даже, к какой стихии ты больше всего склонен. Мы выясним твою стихию с помощью этих бумажек. Как? Если твоя стихия молния, бумажка сомнется. Сгорит, если огонь, и сгниет, если земля. Намокнет, если вода, если ветер разорвется пополам. Это особая бумага, реагирующая даже на мизерные объемы чакры. Сделана она из особых деревьев. Мы определим тип твоей стихии. Ну ладно. Стихия твоей чакры — ветер. Чакра превосходно подходящая для боя. Черт, да я очень крут, да-то мое! А тренировка по управлению ветром начнется сейчас. Но я нашел способ проделать это невероятно быстро. Круть! Капитан Ямато! А почему вы здесь? Слушайте, а какую стихию используют ваши техники древесного элемента? Ну, он уже отвлекся на тебя. Просто покажи ему. Стихия земли, земляной вал. Стихия воды, водопад. Он создал водопад. Практически все ниндзя класса джоунинов владеют по крайней мере 2 стихиями. Я могу использовать только землю и воду. Дерево не относится к базовым стихиям. Используя стихии земли и воды одновременно, он создал новую стихию — дерево. Когда ты можешь использовать различные стихии, управлять ими по отдельности очень легко. Использование 2 стихий одновременно для создания новой называется модифицированным геномом. Я знаю, что ты уже слышал этот термин ранее. Како, с которым ты дрался, имел похожие способности, но на самом деле он использовал сочетание воды и ветра, чтобы создать лед. Только его клан мог использовать эту технику. Тогда как насчет техник теневого подражания Шикамару или суперразмера Чоджи? Какаш-сенпай, почему бы не оставить объяснение управления светом и тьмой на потом? Поверь мне, ты из этого ни слова не поймешь. Мы используем твое множественное теневое клонирование. Как я и говорил, это то, с помощью чего ты закончишь тренировки в ничтожное время. Ты уже знаешь, что в отличие от обычной техники клонирования, техника теневого клонирования создает реального телесного клона, да? Так что я знаю и про особый побочный эффект, который техника оказывает на использующего ее. Любой опыт и знания, полученные клоном, передаются и тому, кто этого клона создал. Ай-яй-яй, тогда делаем себе по теневому клону. Одного. Хорошо, а теперь оригиналы и теневые клоны разобьются на 2 группы. Клон Наруто, пошли со мной. Агась! Оригиналы не могут видеть нас, теневых клонов, из-за этих деревьев. Ну тогда как насчет того, чтобы проигравший угостил победителя в Ичираку рамен? Ну ладно. Отлично, теперь я наемся. Классно, я победил. Какаш-сенсей заплатит за мой ужин, да-то моё.
Какаш-сенсей угощает меня вычираку рамен. Все, что выучит или поймет теневой клон, переходит к оригиналу. Эта техника изначально использовалась для выполнения миссий в опасных местах. Если ты и один клон будете проходить одну и ту же тренировку, тогда в конце ты получишь от нее двойную пользу. Ну ладно, хорошо, но как это поможет мне сократить время тренировок? Каким чертом Джирая сама научил пацана такой технике, как Разенган? Если ты и клон будете проходить одну и ту же тренировку, ты выучишь то же самое в 2 раза быстрее. А если вас будет целая 1000, ты сможешь пройти тренировку в 1000 раз быстрее. Теперь понял. Так вот, что у вас за карта была в рукаве. Наконец-то до него дошло. Теперь я знаю, почему вы так сильны, Какаш-сенсей. Вы так всю жизнь тренировались, да? Я так ни разу не тренировался. Как я уже говорил, у меня нет твоей выносливости и твоих объемов чакры. Ниндзя с небольшими запасами чакры, как я, не могут использовать ее на полную. Если бы мы не подавляли чакру Девятихвостого, тогда бы ты превосходил меня раз в 100. Но когда ты будешь использовать большие объемы чакры, есть шанс, что ты пробудишь Девятихвостого. Я здесь, чтобы контролировать чакру Девятихвостого. Зажми лист между руками и разрежь его с помощью чакры. Напополам. Уже начало разрезать? Может получиться быстрее, чем я предполагал. Уверен, что уже выздоровел? Ты до сегодняшнего дня в больнице был? Я уже говорил, что это не важно. Ладно, хорош болтать, продолжим тренировки. Сказал бы я, но сначала повторим основы. Да забудьте, научите меня быстрее новой техники. Что-нибудь типа ультра-супер-крутой Разенган или особый Разенган Узумаки Наруто Даттебайо. Продолжим с того, на чем мы остановились в прошлый раз. Ага, множественное теневое клонирование. Тонкая и острая. Получилось! Нет смысла использовать ее только чтобы похвастаться результатом. Но это ж Наруто. Так напрягаться, когда только выздоровел. К тому же множественное теневое клонирование делает тренировку более эффективной. Очнулся? Отдыхай. Частое использование множественного теневого клонирования также быстро тебя утомляет. Следующую часть тренировок мы начнем после того, как ты еще немного отдохнешь. На следующем шаге разрежешь этот водопад. Это упражнение потребует от тебя одновременного управления большими объемами чакры ветра. Какаш-сенсей, если я это сделаю, я смогу управлять одной из стихий чакры, так ведь? Я никогда не думал, что такой, как Наруто, так быстро научится управлять природой чакры. Этот метод тренировок идеально ему подходит. Перекур закончен. Пора продолжать тренировку, Даттебайо. Там и будешь тренироваться. Я уже говорил, что нам нужен контроль Ямато над твоей чакрой для этой тренировки, так ведь? Все готово, Наруто? Множественное теневое клонирование! Представить чакру ветра. Слушай, для ветра тебе нужно представить, что твоя чакра делится на 2 половины, которые трутся друг от друга. Трутся друг от друга? После того, как они заточат друг друга до тонких острых потоков, ты соединишь их. Тонкая и острая, как лезвие. Именно, настолько тонкая и острая, насколько вообще возможно. Это надолго затянется, не так ли? Агась!
Но надо быть терпеливым. Думаю, пора показать ему пример. Может быть, еще клонов? Ты не сможешь разрезать водопад, пока не создашь большой объем чакры ветра. Чем больше клонов ты делаешь, тем меньше чакры каждому достается. Но если делать слишком долго, я не смогу использовать ее в бою. Ты сейчас тренируешься. Тебе не нужно волноваться о реальном бое. Можешь делать быстрее, когда поймешь как. Знаешь, обычно обучение управлению природой занимает годы. Просто разрезание листа напополам должно было занять 6 месяцев. А ты справился всего за несколько часов. Нет смысла спешить. Когда я учил Саски, настоящего гения, использовать чидори, у него заняло много долгих дней преобразования чакры в стихию молнии. Я не отстану от Саски! По-моему, немного чересчур, а? Нет, я полностью в порядке. Вполне достаточно. Ну как, Наруто? Множественное теневое клонирование. Но не торопись ты так. Твоя тренировка идет нормально, все зависит только от времени. Раз так, дали бы подольше потренироваться. Я знаю, что ты довольно упорный. Я готов в любое время. Я в порядке. Капитан Ямато, вы меня пугаете, да ты моё. Пошли, не будем мешать его тренировке. Они стали превосходной командой, пока меня не было. Сосредоточься на всем, чему научился, и развей своих теневых клонов. Все еще недостаточно. Подарок от Сакуры. Солдатские пилюли и записка. Ешь их и тренируйся до упора. Сакура-чан, черт возьми, как это вообще есть? Наруто, может, отдохнешь немного? Если я буду часто отдыхать, то никогда не догоню Саски. Черт! Саски! Я не сдамся! Если я буду идти не останавливаясь, когда-нибудь я догоню тебя! Поехали! Саски ему тоже помогает. Я разрезал его пополам! Получилось! Ты как, Наруто? Похоже, он все-таки перестарался немного. Жрать хочу. Ты вправду нечто?
Наруто, я хочу показать тебе кое-что очень крутое. Расслабься, я буду мало говорить. Объясню так, чтобы ты понял. Счет? Я думал, старшие должны платить за своих младших товарищей. Никаких старших и младших, когда дело идет о людях, которых я уважаю. Но из всех моих так называемых младших, ты единственный, кого я так уважаю. Хорошо, у вас язык подвешен, Какаши-сенсей. Это та самая очень крутая штука, о которой я говорил. Какаши-сенсей, вы тоже можете использовать Разенган? Нечестно! Разенган — моя супертехника, как вы ее так просто смогли повторить? Я прошел через офигенно сложную тренировку с извращенным отшельником. Вы даже не представляете, что... Послушай, это только то, с чего я хотел начать. Может, еще разок попробовать? Ну, подождем, пока он успокоится. Помнишь, я раньше говорил тебе, что Разенган — техника, использующая только управление формой. Управление формой? Затем я показал технику, которая использует одновременно управление формой и природой. Допустим, Чидори. Эх, Баян, да ты боё. Эта техника использует не только управление природой для преобразования моей чакры в молнию, но и управление формой, преобразующее ее в электрический разряд, определяющее его размер и мощь. Сам смотри, использование управления природой и формой одновременно повышает силу атаки шиноби в разы. Теперь, благодаря предыдущим тренировкам, ты можешь управлять природой ветра. И ты уже достиг высокого уровня в управлении формой. Что, Разенган? Именно. Ну и шиноби, которые могут использовать и то, и другое вместе, довольно редки. Отлично! Теперь и глазом не успеете моргнуть, как я создам новую технику. Уверен, это будет самым простым. Но будь это так, я бы так не потел над созданием Чидори. Я никогда не смогу объединить Разенган с чакрой стихии молнии. Даже мой учитель, создавший эту технику, не смог пойти дальше. Учитель? Именно. Даже четвертый Хокаге не смог сделать этого. Четвертый достиг максимально возможного уровня в управлении формой. А результатом стал Разенган. Техники уровня А достигаются чистым управлением формой. Вплоть до этого уровня даже я могу скопировать их. Но тут все становится сложнее. Четвертый изначально создал Разенган в попытках совместить его со своей стихией чакры. Хотите сказать, что Разенган — это незаконченная техника? Можно и так сказать. Даже нельзя сказать, что получится дальше. Возможно, техника уровня S будет еще мощнее. Может быть, это даже невозможно. Этому нельзя научить. До этого ты должен дойти сам. Знаешь, почему я говорю тебе все это, Наруто? Потому что ты единственный шиноби в мире, который может превзойти четвертого. Я в это верю. Ну, хватит болтать. После того, как поедим, продолжим тренировку, ладно? У вас и правда талант убеждать? Да нет, я просто сказал ему правду. Делитесь по парам и создавайте Разенган. И в это же время пытайтесь использовать управление природой и ветра. Тут я не подскажу, что делать. Наруто, придумать метод — твоя задача. Добавить чакру ветра. Изменить ее в природу ветра. Но как мне это сделать, когда я сосредоточен на управлении формой Разенгана? Я хочу это понять. Черт!
Использовать так множественное теневое клонирование жутко утомительно. Вот черт! Это невозможно! Я сильно сосредотачиваюсь на простом создании Розенгана. А теперь надо еще и управление природой добавлять. Как будто пытаться посмотреть направо и налево одновременно. Техника массового теневого клонирования. Сосредоточиться. Смешать две чакры вместе. Эй, Тенза! Я не знаю, смогу ли я остановить его. Нет, это единственный способ. Завершит Наруто эту технику или нет, зависит также и от тебя. Понял. Если я сосредотачиваюсь на Розенгане, страдает управление природой и чакры. А если сосредоточиться на управлении природой, теряется форма Розенгана. Фигня какая-то. Потому что ты единственный шиноби в мире, который может превзойти четвертого. Я в это верю. Какаш-сенсей возлагает на меня такие надежды. Устроим небольшой перерыв. Только если он захочет. Я... Теневое клонирование! Ты пытаешься совместить Розенган с управлением природой ветра целый день, используя примерно 200 клонов. Это эквивалентно 4800 часам тренировки в одиночку. Но этого все равно недостаточно. Розенган сам по себе отнимает слишком много внимания, а теперь еще одновременно приходится следить за управлением природой. Это слишком сложно. Много жалуешься, на тебя не похоже. Действительно ли это тот Узумаки Наруто, которого я так хорошо знаю? Если вы смотрите направо, и кто-то просит вас посмотреть налево, вы сможете одновременно смотреть и туда, и туда? Понятно, так дело в этом. Техника теневого клонирования. Сейчас я посмотрю направо и налево одновременно. Понял! Есть! Да, думаю, получается. Интересно, ты изучил Розенган, используя клона для контроля над формой, сам в это время высвобождая чакру. Ага, мне просто нужен еще один клон для контроля над природой чакры. Я сам не могу смотреть направо и налево одновременно, но я могу использовать двух клонов, смотрящих каждый в свою сторону. Все, что нужно, разделить задачу на малые части. Значит, тебя на это вдохновил мой теневой клон? Другими словами, только у Наруто хватает и чакры, и навыков работы с теневыми клонами, чтобы осуществить это. У меня так не получится. Уверен, что и у четвертого бы не вышло. Но этот парень, как и ожидалось от первого по неожиданности ниндзя Канохи, а, Наруто? Я хочу сказать, ты мне и вправду начинаешь нравиться? Чё?
Понимаешь ли, я... Нет! Сообщение. Да погоди ты. Какаш-сенпай, нужно немедленно прекращать тренировку и возвращаться в деревню. Чё? Сарутоби Асума-сан. Ушел в мир иной. А, Какаш-сенсей и 10-я команда отправились вслед за Акацки? Да, только что ушли. Ясно. И что сказала Цунада сама? Что мы лучше всего подходим им в качестве поддержки. Если ты не справишься за 24 часа, она пошлет им на помощь другую команду. Наруто? Не ешь их? Ну что ж, капитан Ямато, продолжим. Ну и дела. Отлично, почти получилось. А когда закончу, смогу догнать Саски. Но тебе нужно остерегаться стихии огня Саски. Проще говоря, огонь, вода, ветер, молния и земля имеют свои преимущества и недостатки. При работе против других стихий есть 5 типов стихий. Вот они, расположим их по кругу. Например, огонь. Он сильнее ветра, но в то же время слабее воды. Наруто, твои техники стихии ветра уступают огненным техникам Саски. Если ты будешь бороться с Саски с помощью техник ветра, равных его техникам по силе, ты сделаешь его огонь только мощнее. Но если ты польешь его водой, он потухнет. Твоя новая техника может превзойти даже мощнейшую технику молний Саски — Чидори. То есть у меня хорошее сродство с Саски, да? Да, но ветер — стихия, которая может победить молнию. Единственное, что может уберечь огонь от затухания и дать ему новую силу — ветер. Это все, чего я достиг. Ладно, проверим его на ударе по моему Разенгану. Готовься. А что произойдет? Если твоя техника готова, мой Разенган просто исчезнет. Но? Давай! Четвертый?